Вчера в интернете появилась информация от волонтера Донник о том, что в поселке Карловка и Синоватского района сотрудники полиции на синих номерах совершают хищение из заброшенных домов граждан. Сегодня осуществлен выезд в поселок Карловка, где встретились с гражданами, провели сход с граждан. Данная информация, которая была выложена на интернет-сайтах, не нашла своего подтверждения. В данном поселке проживает 350 граждан, Поселок относится к Галициновскому сельскому совету. В данном поселке постоянно не несут службу сотрудники полиции, а только при поступлении сообщения, информации о совершении того или иного рода преступления. Сюда прибывает следственная оперативная группа и документирует данный факт. На блокпостах также сотрудники полиции Красноармейского отдела полиции не несут службу. Здесь находятся вооруженные силы Украины, люди о фактах мародерства, заявлений, сообщений не писали, не сообщали. И в настоящий момент данные факты о мародерстве не зарегистрированы.